Чистка радиатора печки на автомобиле Hyundai. Приехал клиент, плохо греет печка. Сейчас подключили установку, промываем. Вот тут у нас все подключено, шланги. Вход, выход. Давай, отъеду, ты там. Вода с добавлением химии. Здесь проходит промывка вот в этой, при помощи этого аппарата, который гоняет воду по системе в реверсном режиме, типа образует имитацию работы печки. Вот, впрочем, эта вся процедура занимает где-то около 2-3 часов. Полная промывка печки радиатора.